и так далее. То есть в настоящий момент у нас как бы присутствуют все три вида конкурсов, и они по-разному представлены. Ну, например, там фонд президентских грантов, чаще всего это конкурс социальных инициатив. Если мы возьмем, предположим, новую программу фонда Тимченко, это конкурс «Ближний круг», то это конкурс именно по набору практик. Если мы возьмем, предположим, конкурсы, которые по линии УАЗ республики, то это конкурс по отбору некоммерческих организаций для предоставления субсидий. Правильно? Насколько я понимаю, так это и звучит. Вот. Дальше. По характеру подачи конкурсных заявок можно выделить три тоже формы подачи. Первая форма подачи – это подача в печатном виде или в смешанном варианте, когда заявка предоставляется в печатном виде плюс с каким-то электронным носителем. Ну, слава богу, что это уже такая отмирающая форма подачи, потому что работать с бумагами уже практически никто не желает. Это тяжело, это неудобно, это трудности, как если, предположим, требуется внесение каких-либо корректировок, изменений, дополнений, то заявитель вынужден делать какие-то бумаги, эти бумаги доставлять организаторам и так далее и тому подобное. Но есть конкурсы, где такой вариант остается, к сожалению, ну, скажем так, наиболее распространенная сфера, где такие конкурсы проводятся по печатной, по смежной печатной подаче, государственные, которые проводятся именно за счет бюджетных денег. И опять же, да, в связи с особенностями законодательства, предоставлением печатных вариантов требуется как элемент антикоррупционной работы, да, то есть для чего и запрашивают печатную форму. А вторая форма – электронный вариант подачи. Ну, чаще всего электронный вариант подачи – это варианты подачи либо через электронную почту, либо на отдельных каких-то электронных носителях. Ну, наиболее распространенным является подача через электронную форму, когда заявка либо в формате документа, либо в формате сканированного документа. Организатор предлагает заполнить форму, и заявитель, соответственно, заполняет форму и отправляет на какой-то электронный ящик. Данный подход более современный, более удобный, потому что, учитывая расстояния, какие есть в нашей стране, нет такой жесткой сложности в том, чтобы вносить корректировки, вносить изменения, потому что их можно через электронную почту внести достаточно просто, и взаимодействие сегодня уже как бы все умеют работать с электронной почтой, и все умеют работать с какими-то современными средствами коммуникации. Общение происходит достаточно быстро и более качественно. Ну, относительно флеш-карт и иных электронных носителей, ну, чаще всего это таких местных, когда флешки или CD-диски можно на небольшой территории собрать и предоставить. Понятно, что эти конкурсы всероссийские. Ну, работать с флешками, отправить флешку – это все равно, что отправить, грубо говоря, печатную версию. Поэтому здесь особого смысла нет. Ну и третий вариант, который считается наиболее прогрессивным, наиболее современным и сегодня активно продвигается, это вариант тоже электронной подачи, но работает через специализированные платформы и личный кабинет. Те, кто принимал участие в президентских грантах, в конкурсах «Православная инициатива», ну, сейчас уже и в нашем региональном республиканском конкурсе, о том, что платформа, где заявитель открывает свой личный кабинет, оформляет заявку в соответствии с представленными формами, и, собственно, вся работа ведется через личный кабинет. В том числе экспертиза заявок, в том числе заключение договоров, в том числе отчетность, в том числе решение каких-то оперативных. Это удобно. Те, кто первый раз сталкиваются с личными кабинетами, ну, испытывают определенные трудности, но эти трудности
как бы, на мой взгляд, носят чисто психологический характер, потому что они видят, что есть большое количество окошечек, которые нужно, но по факту эти окошечки, заполнение этих окошечек не требует, во-первых, большого количества, они те точки зрения. Плюс, опять же, работа облегчается и ускоряется работа экспертов, потому что эксперты будут электронным, то есть они работают через платформу, и значительно сокращаются сроки проведения экспертизы. Ну, плюс заключение договоров, сопровождение, то есть отчетность тоже намного упрощается, потому что есть возможность сразу в оперативном режиме кураторам, как по содержательной части, так и по финансовой части, отсматривать отчеты и там, в случае выявления каких-то несоответствий или требования дополнений, нужно быстро, активно сконнектиться, то есть соединиться с заявителем и получить недостающую информацию. Ну, те, кто первый раз сталкиваются, они, возможно, и испытывают психологический комфорт, но когда они проходят весь цикл, то уже как бы признают, что это действительно очень комфортно, очень удобно и зачем